С добрым утром! На часах ровно 7:00, а значит пришло время программы «Утро Якутии» на телеканалах «Якутия-24» и НВК «Саха». Я Мадина Халикова и мои коллеги подготовили для вас много интересного на это утро. Сегодня расскажем, как анабарские школьники выращивают овощи в школьной теплице, покажем книжные памятники, которые хранятся в Национальной библиотеке, обратимся к великому и могучему русскому языку. В рубрике «Говорим правильно». А также нас ждут встречи с интересными гостями. Ну а сейчас, конечно же, расскажем коротко о погоде. В центральных районах от -4 до 0 градусов, в заречной группе -3 плюс 2, в южных от 3 до 1 градуса ниже нуля. В Вилюйской группе -6, -2, также в Нижнеленских, в западных температура опустится ниже 0 на 1 градус и +4 днем. В Колымо-Индигирской группе улусов от -4 до 0 градусов, в Янских -8, -3, в северо-западе от 0 до +3. В Якутске температура воздуха на 6 утра составила -2 градуса, атмосферное давление 754 миллиметра ртутного столба. Ветра нет, штиль. Сегодня днем без осадков, ветер северо-восточный 2,5 метров в секунду. Температура +11, +13 градусов. Также мы напоминаем, что мы работаем в прямом эфире, поэтому ждем ваших сообщений в наш WhatsApp и Instagram. Подписывайтесь на наш профиль «Утро Якутии», вбивайте в поиске, и мы обязательно ответим на все ваши вопросы. А наш WhatsApp номер 8 914 273 88 44, он указан на вашем экране. А сейчас мы переходим к новостям. Наши коллеги из информационной службы расскажут нам о последних событиях к этому часу. Роспотребнадзор по республике Саха-Якутия фиксирует сезон увеличения больных ОРВИ и гриппом. По состоянию на 20 сентября 55% заболеваемости регистрируется в Якутске, при этом 66% зараженных – это дети до 14 лет. К эпидсезону 2021-2022 года прививкой против гриппа планируется привить 60% от общего населения, в группе риска 75%. На сегодняшний день прививку от гриппа получили более 27 тысяч человек, из них около 17 тысяч взрослых. Напоминаем, что бесплатную вакцину против гриппа можно получить в поликлиниках по месту жительства. Управление Роспотребнадзора призывает жителей республики получить прививку от гриппа и ковид. В связи с тем, что при сочетанной заболеваемости данными двумя инфекциями повышается риск развития тяжелых случаев и летальных исходов. 95% дорог заасфальтировали в Якутске. В рамках нацпроекта БКАТ завершается асфальтирование дорог в столице республики. На сегодня в городе уложено 46 километров готового дорожного покрытия из плановой, что составляет 95% от общего количества ремонтных работ на этот год. Отмечается, что второй слой асфальтобетонного покрытия укладывают на улице Ивана Кульбертинова. Там же одновременно ведутся работы по благоустройству, установке бортовых камней, пешеходного ограждения и устройству основания велопешеходного тротуара. Всего за 5 лет реализации национального проекта «Безопасные качественные дороги» в столице с 2019 по 2024 годы будет построено и приведено в нормативное состояние 85% дорог. Дефицита гречки не предвидится. Запасы гречки в России достаточные, возможность ее дефицита исключена. А объемы производства гречихи покрывают спрос предприятий переработки, говорится в сообщении Минсельхоза. Так указывает министерство, в текущем году посевные площади под гречихой в России были увеличены на 12,1%. С точки зрения стоимости гречихи, как отмечает Минсельхоз, по состоянию на 15 сентября цены производителей за неделю показали нулевую динамику, а за месяц они снизились. По данным Росстата, средняя потребительская цена на гречневую крупу в России в августе составила 102 рубля 51 копейку за килограмм, увеличившись на почти 18% по сравнению с августом прошлого года.
Температура воздуха в республике в последние дни значительно упала. В выходные дни в Забайкалье и в центральных районах прошли осадки. Связано это с южным циклоном, накрывшим часть региона. В ближайшие сутки с выходом циклона с Иркутской области в Ленском, Мирнинском, а 22 сентября в Алекминском и Вилюйской группе районов ожидается неустойчивая погода с дождями и порывистым ветром. Между тем на южные и центральные районы распространится теплая воздушная масса, кратковременно потеплеет. К выходным дням снова ожидаются осадки, понижение дневной температуры. По городу Якутску в ближайшие сутки 21 сентября ожидается погода без осадков, ветер восточный 1,5, температура ночью -2, -4, днем +11-13 градусов. 22 и 23 сентября погода без осадков, ветер юго-восточный 3,8 метров в секунду, температура ночью -2, -5, днем +13-16 градусов. Якутская кинокартина получила приз на фестивале в Благовещенске. Приз оргкомитета за обращение к традициям и памяти предков в конкурсе полнометражных игровых фильмов в рамках кинофестиваля «Амурская осень» выиграл фильм Степана Бурнашова «Ситех Сир Иях». На 19-м кинофестивале кино и театра было показано 13 полнометражных фильмов, 28 короткометражек и 12 спектаклей в театральном конкурсе. В Северо-Восточном федеральном университете начал работу Центр физического воспитания и развития студенческого спорта. Мероприятия, запланированные в стенах центра, разрабатываются на основании спортивного календаря Российского студенческого спортивного союза, где представлены многие опорные виды спорта. Опорными в СФУ признаны вольная борьба, бокс, волейбол, баскетбол, шашки, пулевая стрельба и другие виды спорта. На сегодня ВУЗ уделяет внимание развитию киберспорта и скалолазания. Открытый в корпусе факультетов естественных наук скалодром является самым большим скалодромом в республике. Спасибо, Валерия. Ну а в продолжении темы хотим сказать, что наши фильмы участвуют в кинофестивале «Кинотавр», и мы, конечно, держим кулачки за наших земляков и болеем за них. Я напоминаю, что мы работаем в прямом эфире, и наш инстаграм-аккаунт сейчас уже активен. И мы ждем ваших сообщений, фотографий и поздравлений в наш инстаграм-аккаунт «Утро Якутии». Подписывайтесь, ставьте лайки, оставляйте свои комментарии, а также присылайте на наш WhatsApp номер 8 914 273 44 88. Он указан на ваших экранах. Отправьте свои поздравления, отправьте свои приветы. И, конечно же, расскажите нам, как вы справляетесь с осенней хандрой. И потому что сегодняшняя тема дня, конечно же, осень вступает в свои права в полную силу, за окном уже минусовые температуры, и нас одолевает осенняя хандра. Как мы с ней справляемся, сегодня поговорим с гостем, я дам свой личный рецепт. Ну, в общем, будет такой интересный эфир, следите, не переключайтесь. А прилив эндорфинов позволит придать еще и утренняя зарядка с нашим фитнес-тренером Александрой Васильевой. Присоединяйтесь к зарядке и буквально 5 минут посвятите здоровому образу жизни. Доброе утро, друзья! Меня зовут Александра, я фитнес-тренер спортивного клуба «Стафит», и сегодня я предлагаю вам тренировку для всего тела. Поехали!
этом наша тренировка закончена. Всем отличного дня. Любите спорт. Детское здоровье – одна из актуальнейших тем в любое время. Осенью, началом учебного года, многие дети испытывают стресс. И сегодня мы хотим поговорить о детской неврологии. Беседовать мы будем с нашей гостьей Зинаидой Андросовой, врачом-неврологом высшей категории. Зинаида Петровна, доброе утро. Доброе утро. Какие детские неврологические заболевания распространены у нас в республике? Ну, заболевание нервной системы – это очень такое, да, имеющее значение и в развитии ребенка, и в социальной жизни в целом вот, республики, семьи. Заболевания, они из года в год занимают ну, вот где-то 3-4 место в общей заболеваемости детей в республике. Но заболевания детской нервной системы, они разделяются на возрастные как бы, рамки. Есть заболевания детей ну, новорожденных, есть заболевания детей первого года жизни. Потом мы разделяем вот ранее, значит, детство это до 3 лет, дошкольный возраст и, ну, и школьники, конечно. У новорожденных и у детей первой жизни в основном это заболевания, связанные с кислородным голоданием. Ну, как просто если сказать, это недостаток кислорода во время внутриутробного развития и в ранние дни и ну, недели жизни. А во время беременности это Да. можно предупредить? Да, это зависит от заболеваний матери, от того, как протекала беременность. Также, ну, их называют в народе вот, энцефалопатии. Это гипоксические энцефалопатии, токсические энцефалопатии развиваются у матерей, которые употребляли алкоголь, никотиновые интоксикации, но зависит не только от матерей, но и от привычек отца, конечно. Да? Очень часто развивается у детей эпилепсия раннего возраста, детский церебральный паралич, это тяжелое инвалидизирующее заболевание. У детей чуть постарше тут уже наслаивается задержки развития. Это могут быть развитие в целом, общая значит, задержка развития, задержка речевого развития, поведенческие нарушения. Тут уже присоединяются инфекционные заболевания, энцефалиты, менингиты. Вот как раз про голову, да, мы начали говорить. Одно из самых распространенных – это внутричерепное давление. Да, ну вот у детей уже дошкольного возраста начинаются развиваться различные неврозы, страхи, а вот школьники, особенно подростковый возраст, они страдают вот частыми головными болями. Ну, там причин очень много, это не обязательно неврологическое заболевание, это могут быть общее состояние ребенка. А на что, скажите, нужно обратить внимание родителю? Какие первые звоночки есть, на что нам стоит, что нужно бежать к врачу, к неврологу, специалисту? Ну, да, конечно, если в семье это первый ребенок, да, родители часто упускают вот время, когда можно было обратиться к специалисту, да. Но первыми звоночками можно определить такие состояния, как какие-то вот лишние движения, неестественные, неправильные позы малыша. Это может быть эмоциональная пассивность ребенка. Ребенок не подзывает маму. Чуть постарше он не откликается на свое имя, не реагирует на голоса, на звуки, на яркие предметы. Обычно на более тяжелые признаки родители сразу обращают внимание. Поэтому если ребенок или недостаточно спит, или спит очень много, это может быть тоже первым признаком какого-то неблагополучия нервной системы. А правда вот говорят из личного так опыта, что даже если очень туго девочки завязывают хвостики, что нужно как будто бы кровь, чтобы приливала больше к голове, что это тоже неврология? Нет, вообще головные боли, конечно, связаны с многими причинами, но одной из причин является головная боль напряжения. Вот эта вечная поза перед телефоном, гаджетом, они сидят в этой позе перед телевизором долго, перед монитором долго. При этом, конечно, происходит напряжение мышц
черепа, мышц шеи, спины, и это часто сопровождается головными болями. Методы профилактики какие существуют сейчас? Да, ну, профилактика заболеваний нервной системы у детей – это, конечно, планирование беременности, лечение инфекций матери уже до наступления беременности или в ранние сроки, обязательно посещение медико-генетической консультации, чтобы предупредить рождение ребенка с пороком развития. Это можно заметить уже на консультации, да? Да, это можно на консультациях. Сейчас проводится УЗИ, МРТ даже плода. Это можно предупредить и принять решение. Потому что врожденные пороки развития, они занимают одно из первых мест вот именно в структуре заболеваний нервной системы у детей. Мгм. А вот у детей постарше, вот нам нужно, допустим, посещать стоматолога раз в полгода, как минимум. А как часто нужно водить ребенка к неврологу? Да, тут надо, конечно, семья должна быть очень чуткой по отношению к ребенку, да. Если у ребенка часто угнетенное состояние, страх, и, значит, снижение успеваемости, обязательно нужно посещать невролога 1-2 раза в год. Очень обязательно, ну, как сейчас модно говорить, цифровая гигиена. Это контроль за нахождением ребенка за гаджетами, особенно у школьников, ну, вот, начальных классов. А может быть, есть какие-то диеты, которые нужно соблюдать, или это, ну, питание не Да, влияет? ну, вследствие того, что сейчас у детей гиподинамия, они мало гуляют, мало занимаются спортом, конечно, обязательно нужно следить за питанием ребенка, за весом, потому что последние годы, особенно вот 2 года, пока мы сидим на карантине, очень много подростков с лишним весом. Гиподинамия – это часто сопровождается головными болями, поэтому и родители приводят ребенка в первую очередь к неврологу. Но причина может лежать вот глубже. На поверхности, да, Мгм. казалось бы. Ну и чем могут быть опасны такие заболевания, и чем могут быть опасны именно позднее обращение родителей к врачу-специалисту? Мгм. Ну, чем раньше выявлено, чем раньше выставлен правильный диагноз, то и исход будет лучше. Заболевания могут привести к хронизации процесса, к инвалидизации даже. И нельзя забывать, что такие заболевания, как инсульт, нервно-мышечные заболевания, они помолодели. У детей, даже детей раннего возраста, могут происходить, значит, кровоизлияние в мозг, различные тяжелые инфекции и заболевания, которые раньше считались болезнью людей, значит, ну, пожилого возраста. А есть статистика в процентном соотношении, сколько сейчас детей в республике вот, обладают такими заболеваниями неврологическими или симптомами заболеваний? Именно неврологическими, да. Да. Ну, я скажу, что первое место в любом случае это всегда занимает после всех энцефалопатий, которые являются, ну, функциональными, да, это детский церебральный паралич, это инвалидизирующее заболевание, но есть формы, которые являются достаточно мягкими, и такие дети могут обучаться, они социализируются, они могут быть очень такими востребованными и в любой сфере. Эпилепсия – достаточно частое заболевание у детей разного возраста. Первые признаки обычно они могут проявляться уже первые дни даже жизни, месяцы. И это заболевание, которое как раз и контролируется, поддается терапии. И при правильном, значит, подборе противосудорожного препарата, при грамотном ведении больного, значит, своей семьей, такие дети могут вести совершенно полноценный образ жизни. Да, а вот массажи, какие-то разминки, гимнастики, это все помогает или это все-таки Ну, миф? это вспомогательные виды лечения. В любом случае, при лечении заболеваний нервной системы на первое место выходит медикаментозное лечение. Дальше идут уже физические методы лечения. Это физиопроцедуры, массаж, психологическая, педагогическая помощь. Спасибо вам, Зинаида Петровна. Я думаю, что это было очень полезно и важно знать нашим зрителям. Спасибо, что сегодня утром пришли к нам на эфир. Спасибо. Ну а мы переходим к дальнейшим темам. 84 года назад, 21 сентября 1937 года, в свет вышла повесть английского писателя-лингвиста и переводчика Джона Роналда Роэла Толкина «Хоббит» или «Туда и обратно».
Эта книга стала своеобразным прологом к эпопее о кольце всевластия, воплощенной Толкином в дальнейшем. Первый тираж повести, а сейчас послушайте цифры, насчитывал 1500 копий, и книга продавалась с большим успехом, поэтому пришлось сделать и второй тираж. Именно сказочный персонаж «Хоббит» туда или обратно Толкин обязан вхождением в литературу. О том, какими еще событиями значен этот день, расскажем далее. На календаре 21 сентября сегодня отмечают День мини-гольфа, День поиска сказок, Всемирный день благодарности, День IT-профессионалов, Международный день мира, День зарождения российской государственности. По народному календарю этот праздник приурочен к рождению Пресвятой Богородицы или Осенины. К этому дню в полях заканчиваются уборочные работы. Люди благодарят Богородицу за собранный урожай. По этому случаю устраивались народные гуляния с песнями, танцами и играми. Также следили за приметами. Если зайцы роют глубокие норы, то зима будет холодной. События в этот день. В 1676 году вступил на престол Папа Римский Иннокентий XI. Начался переход русских и австрийских войск через швейцарские Альпы под командованием Суворова. После 48 лет отсутствия в России с 2 концертами прибыл Игорь Стравинский. В 2004 году был основан Вики-цитатник на русском языке. В этот день родились Герберт Уэллс, английский писатель, публицист; Шарль Николь, французский врач и микробиолог, нобелевский лауреат; Ольга Книппер-Чехова, русская актриса, жена Антона Павловича Чехова; Зиновий Герд, советский актер театра и кино, народный артист СССР; Юрий Лужков, российский политический деятель, второй мэр Москвы; Стивен Кинг родился в 1947 году, американский писатель, получивший прозвище «Король ужасов». Светлана Ромашина, российская спортсменка, 5-кратная олимпийская чемпионка по синхронному плаванию. Именины в этот день отмечают Ян, Иван, Егор, Георгий, Мария. Выборы уже прошли, но многим они запомнятся не только политической борьбой, но и креативностью избирателей. На многих избирательных участках в Якутии граждане приходили выполнить свой избирательный долг в национальных костюмах, а некоторые подходили к делу выборов очень оригинально. Мужчина в гидрокостюме и ластах посетил избирательный участок в Рязанской области. На кадрах можно увидеть, как аквалангист приветствует наблюдателей и граждан, пришедших отдать свой голос на участок. Те, в свою очередь, проводили мужчину аплодисментами. А в Великом Новгороде на избирательный участок пришел мужчина в костюме русского князя Александра Невского. На кадрах можно увидеть, как великий полководец заходит на территорию избирательного участка в одной из школ города, отдает полицейскому на входе меч на ответственное хранение и проходит в зал для голосований. Сотрудники избирательной комиссии выдали Александру Невскому перчатки и маску, после чего князь предоставил документы и получил бюллетени для голосований. Отдав свой голос за кандидатов, в одной из кабинок мужчина положил ручку в шлем и опустил бюллетени в урну. Давайте посмотрим за процессом, понаблюдаем. Очень здорово, когда люди так креативно подходят к даже таким ответственным моментам. Если вы видели какого-то интересного персонажа на своем избирательном участке или просто в магазине, на улице, присылайте нам в WhatsApp, нам все интересно. 8 914 273 88 44. 44-88, прошу прощения. А мы продолжаем. Ученики Сахскылахской средней школы в Анабарском Улусе выращивают овощи для школьной столовой. Для этого они оборудовали участок, расположенный рядом с образовательным учреждением.
Так как у нас на Крайнем Севере все овощи привозные, наша школьная теплица начала работать с 2017 года. Мы открыли по программе «Кружок юный овощевод», где учителя занимаются вместе с учащимися и выращивают летом в теплице огурцы, помидоры. Значит, в этом году наши ребята посадили огурцы, салат, свеклу и морковку. И это мы все реализовываем для нашей школьной столовой, и остатки, конечно, мы для населения реализовали. Благодаря выращенным в нашей теплице овощам наши дети получают зимой витаминизированную еду. Готовим борщи, рассольник, щи. Также готовим заготовки на зиму и салаты. Прошлого года Сосклавская средняя школа реализует местную продукцию, как салаты, морковь, огурцы и свеклу. И в том числе в нашем магазине в этом году продавали огурцы, свеклу, морковь. Так, местные жители очень хорошо раскупают. И вот желаем дальнейшего процветания школьной теплицы, и все мы поддерживаем эту инициативу. Сейчас мы занимаемся собиранием моркови, которую мы выросли в этом году впервые с нашим учителем Марианной Петровной. Она у нас была рассеяна в мае, и также в середине сентября мы видим готовый результат. Вот такая морковь у нас выросла. Также мы посадили капусту, свекла, салат и многое другое. И, возможно, даже мы в следующем году будем есть клубнику, да? Это будет точно. Мы этим летом ходили в кружок «Юный овощевод», и мы с ребятами поливаем овощи каждый день по 2 раза и поддерживаем при наших холодных летних условиях температуру. И это делается теном. И тен каждый день проверяется, что вырос такие большие огурцы. И мы сейчас собираем последний урожай. И мы, конечно, в дальнейшем тоже хотим расшириться, уже посадить какие-нибудь экзотические фрукты, например, клубнику тоже хотим попробовать, значит. И хотелось бы, конечно, чтобы наша теплица расширилась, и чтобы чтобы нашим детям это все помогло в будущем в их жизни. Новости нам приходят из разных уголков мира, и я сейчас одну из них вам зачитаю. Французский канатоходец Натан Полан прошел по тросу на 70-метровой высоте от Эйфелевой башни до театра Шайо. Расстояние между пунктами составило 670 метров. Полан преодолел маршрут со страховкой за 30 минут. Его переход транслировал в прямом эфире французский телеканал BFM. Канатоходец чувствовал себя на высоте комфортно, несмотря на легкий ветер. Жители Парижа, наблюдавшие представление снизу, несколько раз подарили аплодисменту Полану. Анонсирован еще один переход канатоходца от Эйфелевой башни до театра Шайо. Полан приурочил свою акцию к празднованию Дней европейского наследия. Давайте посмотрим и понаблюдаем, как будто бы мы сейчас в Париже. Вот Полан, конечно же, не страдает осенней хандрой, потому что видно, человек целеустремленный, у него явно хорошее настроение. Поднимает он его и всей собравшейся внизу толпе. Из старинной Франции переносимся в Россию, и сейчас расскажем вам о великом, могучем русском языке, который хранит в себе множество тайн. Наверняка каждый из вас хоть раз слышал или использовал фразу «танцевать от печки».
Что она означает и откуда она попала в наш обиход, смотрите далее. Доброе утро, дорогие телезрители! Сегодня мы поговорим о фразеологизме «танцевать от печки». Это шутливое выражение имеет значение начинать с самого простого и привычного. Происхождение этого фразеологизма связывают с неоконченным романом «Хороший человек» Василия Алексеевича Слепцова. Этот роман был написан в 1871 году. Главный герой этого романа окунулся в детские воспоминания и понимает, что для того, чтобы найти себя, нужно вернуться к той самой печке в русской деревне, от которой он когда-то учился танцевать. Я не буду вам пересказывать полностью содержание этой сцены, вы ее можете прочитать в энциклопедическом словаре выражений 2003 года. Но здесь мне хочется вот что отметить, что нередко источник фразеологизма, как говорится, канул в лету, а само выражение продолжает здравствовать и украшать нашу речь. Всего доброго! Доброе утро! В эфире «Утро Якутии». И с вами по-прежнему я, Мадина Халикова. Мы работаем в прямом эфире и ждем ваших сообщений в наш инстаграм-аккаунт «Утро Якутии». Вбивайте в поисковике, находите нас, подписывайтесь, ставьте лайки, присылайте свои фото, поздравления и видео. А также мы ждем ваших сообщений на WhatsApp. Сегодня вы что-то не так активны, но мы все равно очень ждем ваших сообщений, поздравлений, приветствий. И, конечно же, главная наша тема дня – это осенняя хандра и как с ней бороться. Что можно сделать, чтобы повысить себе настроение? Что делать, чтобы не поддаваться унынию? Присылайте на наш WhatsApp номер 8 914 2 73 44 88. Мы ответим на все ваши сообщения, прочитаем все в прямом эфире. Передадим приветы вашим родным и близким. А также сегодня, конечно же, мы обсудим осеннюю хандру. Я еще раз вернусь к этой теме, потому что я, например, сама очень подвержена таким переменам настроения, потому что тяжелое небо, тучи, погода, дождь – это все не самое приятное, но хотелось бы, конечно, солнышко и больше продлить себе лето. Но, как говорят, дальше лето только за деньги. И сейчас мы переходим в нашу информационную службу. Коллеги из соседней студии подготовили для нас последние актуальные новости к этому часу. Гранты на развитие собственного бизнеса на селе получат 38 начинающих якутских фермеров. Все они стали победителями конкурса «Агростартап-2021». Презентация конкурсной документации проходила в онлайн и офлайн форматах. Сообщается, что в число победителей вошел Трофим Сокольников из села Иенгра Нерюнгринского района. Он заявил на конкурс бизнес-план по созданию и развитию хозяйства по сбору и переработке дикоросов. Кроме производства сельскохозяйственной продукции, проект предполагает создание новых рабочих мест. Также он намерен приобрести сельскохозяйственную технику для мобильной торговли, оборудование для производства и переработки. Теперь самозанятые с помощью микрозаймов могут расширить свой бизнес. Фонд развития предпринимательства начал выдавать займы от 30 тысяч до 1 миллиона рублей. При этом процентная ставка варьируется от 4 до 8%. На сегодняшний день уже одобрено 6 заявок на общую сумму 2 миллиона рублей. Также на рассмотрении находится около 10 документов. Всего в этом году в фонд заложено 20 миллионов рублей, которые могут получить самозанятые в виде займа по льготной ставке. Срок рассмотрения заявки – 10 рабочих дней с момента ее регистрации. По суммам есть разбивка, то есть начинающий, вновь зарегистрированный самозанятый может получить от 30 до 200 тысяч рублей. Более 3 месяцев после регистрации уже может претендовать от 200 до 500 тысяч рублей. А от 500 до 1 миллиона могут претендовать самозанятые индивидуальные предприниматели. При подаче заявки самозанятый может выбрать процентную ставку, исходя из предоставленного обеспечения. Без обеспечения 8 годовых, с обеспечением в виде поручительства 6 годовых, с обеспечением в виде твердого залога, движимого, недвижимого, процентная ставка составляет 4%.
Российское экологическое общество впервые проведет климатическую экспедицию в республике в 2022 году. Ведущий радийский ученый изучит и расскажет обществу, какое влияние оказывает на экологию, как человек может адаптироваться к таким изменениям и к чему нужно готовиться в ближайшие несколько лет. Также они определят воздействие климатических изменений на возникновение лесных пожаров и чрезвычайных погодных явлений. Экспедиция пройдет не только в якутских лесах, но и на территориях рек и озер. Отмечается, что река Лена является единственной в мире рекой, русло которой целиком располагается в зоне вечной мерзлоты. А значит, что именно в этих районах климатические изменения могут быть наиболее заметны. На заводе одной из крупных лесопромышленных компаний «Алмаз» кипит работа. В кратчайшие сроки там изготавливают МХМ-панели для строительства 31 дома жителей села Бяскёль горного района, пострадавших во время лесных пожаров. На сегодня изготовлено уже 25 домокомплектов. Сборкой панелей занимается компания более 10 лет. За эти годы построено более 250 объектов, большинство которых – жилые дома. Как отметило руководство компании, сегодня большое внимание уделяется как качеству изготовляемой продукции, так и срокам их изготовления. Напомним, компания до холодов должна успеть отправить в село 31 домокомплект. На сегодня уже изготовлено 25 из запланированного плана. Вот 25-й дом сегодня должны забрать. Осталось нам подготовить 6 домокомплектов. Мы должны их до воскресенья завершить и отправить в Москву. Мы 17 числа, считай, без выходных и проходных работаем именно в части обеспечения материалами восстановительных работ в селе Бескюль. По срокам укладываетесь? Ну, мы сразу сказали, что изначально взяли обязательства по 24 домам до 27 числа, но потом нам еще добавили 7 домов. Но, в принципе, мы сейчас улаживаемся и до 27 числа должны весь требуемый объем по 31 дому выдать. Якутянин Аял Макаров вошел в топ-10 лучших стрелков на чемпионате мира по компакт-спортингу. Он показал лучшие результаты всех российских стрелков. Всего же на чемпионате мира по компакт-спортингу принимали участие около 500 спортсменов со всего мира. Отмечается, что в ходе турнира еще один стрелок из Якутии, Петр Неустроев, выполнил норматив мастера спорта России. С добрым утром! Как говорил классик, осень – унылая пора. И я действительно с ним соглашусь, ведь осенью на улице становится меньше солнца, дожди, тяжелое серое небо. И все это настраивает нас на хандру. И мы переходим к теме сегодняшнего дня. Это как бороться и справляться с этой самой осенней хандрой. И сегодня к нам в гости пришла Алена Шкулепая, семейный психолог, бизнес-психолог и тренер. Алена, доброе утро. Доброе утро. Расскажите, собственно, почему так происходит и почему осенью мы больше всего подвержены осенней хандре? Ну, это логично, потому что, во-первых, солнца становится мало, потому что начинает холодать, а мы все-таки как-то изначально биологический вид, и нам хочется тепла и какого-то понимания, что будет дальше. Конечно, мы начинаем по этому поводу нервничать и напрягаться. Но вы сказали такую замечательную фразу «унылая пора», но там дальше есть вторая замечательная строчка «Очей и очарование». Поэтому очень часто мы хандрим не потому, что осень и холодно, а потому что мы вообще-то этого ждем. Да, и мы как-то готовимся к тому, что вот сейчас будет грустно, печально, серо, и поэтому надо как-то так вот по инерции похандрить. У меня есть стойкое ощущение и понимание того, что если ты немножко по-другому к этому относишься, то хандру можно прожить гораздо легче. То есть вот эти климатические изменения, погоды… Влияют, конечно. Влияют, конечно, влияют. И понятно, что есть люди, которые действительно этому подвержены больше, но просто есть некие генетические предрасположенности в том числе. А есть люди, например, как я. Я к осени отношусь очень положительно и очень хорошо. И вообще, когда прохладно, мне прям замечательно. Вот я, наоборот, расцветаю в этот момент. И я думаю, что я далеко не одна такая. Ну да, наверное, вы смотрите на прекрасные золотые листья на улице, любуетесь тем, как природа обновляется, преображается. Да. И вот я человек, который любит статистику. По статистике, сколько человек у нас в республике страдает осенней хандрой? Если вы скажете по России, то будет очень Я вам более того скажу, я вообще никакую вам статистику не скажу, потому что никто ее не собирает, по большому счету. Интересно, за столько времени? Ну, потому что это очень, понимаете… Для того, чтобы собрать такую статистику, кроме этого параметра, наверное, нужны какие-то еще. Это, конечно, никто этим не занимается, я думаю, специально. Но на самом деле, ну, действительно, ну,
минимум четверть, я думаю, что все-таки людей этому подвержены, действительно. Ну и плюс ко всему, конечно, об этом же каждый раз разговаривают, поэтому есть ощущение, что все абсолютно от этого мучаются. Может быть, у вас осенью, как у психолога, больше обращений становится? Это действительно так, собственно, как и весной, в любое межсезонье, это всегда какие-то перемены. Но, опять же, вот совсем недавно слушала современные исследования по поводу депрессий, именно сезонных депрессий, называется сезонное аффективное расстройство, и выяснилось, что сейчас уже эта статистика, к сожалению, ушла на весь год. И сказать, что вот именно осенью больше, там, допустим, а летом меньше, максимально уже нельзя, уже подразмылось это дело. Меланхоличнее? Ну, мы становимся грустнее, да. Причем в этом смысле весна гораздо более опасный период с психологической точки зрения. Да, так как-то вот, вернее, даже не весна, а конец зимы, когда вот прям так хочется уже солнышко. И да, вот тогда обращений бывает больше. Расскажите механизмы какие, вот как себя поддерживать в эмоциональном тонусе? Ну, для начала ничего не надо менять. Почему еще осенняя хандрим мы, особенно россияне? Ну, потому что мы живем с вами в достаточно суровом климате, и, конечно, воспоминания о лете, о ярких днях, и очень часто же мы в отпуск ездим летом. А в связи с тем, что Бин элек бит 2019 сыллаха фонд будущее поколение билерби гранагар кыттаммыт республикаден 11 үчүгөй проекттар санары киреммет граналарга жетишиппит. Ол курдук бияха Шатры Востока ден детской игровой площадкага бите. Я считаю, что перемены, наверное, они к лучшему, даже пусть они будут и осенью.
и мы все равно меняемся. Конечно, перемены к лучшему. А потом вспомните, пожалуйста, что осень – это очень ресурсное время. Сколько замечательных произведений было создано осенью. Да? Там понятно, что вспоминая нашего замечательного Александра Сергеевича, на самом деле, да, это время, когда мы задумываемся о каких-то вещах, о которых мы летом просто в суете, в радости не задумывались. А зимой как-то вот не хочется тоже про это думать. Мы там выживанием Холодно, больше да. занимаемся, да, каким-то. Поэтому использовать это время, использовать для себя, мне кажется, это замечательная пора вообще. Чудесная. Скажите, а работает ли вот этот метод, который есть, наверное, во всех соцсетях, это метод 8 минут, когда нужно 8 минут обниматься с кем-то очень близким, знакомым, и тогда никакая хандра не будет страшна? Работает. Вы знаете, меня смущает 8 минут. Мне просто интересно, кто это засекал. Вот правда. Я не знаю. И я так, просто предполагаю, что если мы берем это как инструмент, то есть надо где-то нам позасекать и посмотреть там, так, подождите, полминуты я не дообнимался, давай еще. Ну, это так, отступление. На самом деле, конечно, объятия однозначно помогают. Вообще любые душевные разговоры, любая близость в любом абсолютно проявлении, она, конечно, помогает, потому что в этот момент, когда вот такая философия жизни нас немножко настигает осенью, мы часто себя чувствуем одинокими. И когда у нас есть возможность с кем-то пообниматься, поговорить, пообщаться, это одиночество просто уходит у нас на задний план, и жизнь становится ярче и веселее. Вот и все. Советы психолога. 5 действенных методов для борьбы с осенней хандрой. Поделитесь с нами. Первое. Беречь себя. Заботиться о себе с точки зрения здоровья, как вам это удобно, как вы это привыкли и как вам от этого будет действительно хорошо. Вторая – это, конечно, общаться с людьми максимально, насколько это возможно, естественно, с удовольствием, без насилия и всех остальных вещей. Третье – это, пожалуйста, используйте яркие краски в своей жизни, наслаждайтесь тем, что нам сейчас дает осень, ну и не забывайте, пожалуйста, про свой гардероб, потому что почему-то осенью мы все в темном. Да, это говорит человек, который сам сидит в темном, но у меня такой сложности нет. Вот, поэтому я с удовольствием, у меня, кстати, очень яркий шарф. Четвертое – это, конечно же, тот самый плед и тот самый чай, и то самое любимое кресло, и книжка. Это скорее даже не про тепло, это скорее про вот эту возможность себе побыть здесь и сейчас в таком одиночестве, да, в хорошем смысле одиночестве, для того, чтобы там, почувствовать, в какой точке жизни ты сейчас находишься. Ну и пятое – впечатление. Находите новые другие впечатления. У нас сейчас наш замечательный город Якутск дает нам возможности ходить на всякие мастер-классы, что-то изучать, что-то смотреть, чему-то удивляться. Кроме того, все есть в онлайн сейчас. Конечно, просто не надо про это забывать и продолжать все этим заниматься. И осенняя хандра очень быстро перейдет в веселую зиму, а зима нам дает Новый год как минимум. Так что там все самое интересное. А зимой у нас много праздников, и тоже повод для того, чтобы радоваться. Как минимум, да. Спасибо вам, Алена, что вы пришли сегодня к нам в студию. Спасибо, что посвятили время и для наших зрителей дали такие ценные советы. Ну, а мы продолжаем. И еще один хороший способ борьбы с осенней хандрой, даже наш психолог об этом упоминала, это хорошая книга. И кто же знает о книгах больше, чем библиотекари? Язык, бесспорно, главный и неисчерпаемый родник наш. В 1833 году Святейшим Синодом был издан указ о проведении богослужения на инородческих языках. Все это требовало переводческой работы и издания учебников и книг для духовного чтения. Русским миссионером протоиереем Стефаном Поповым был издан первый букварь на венкийском языке «Тунгусский букварь» в 1858 году в Московской синодальной типографии. В 1920-х годах были организованы сеть дошкольных учреждений, кочевые школы для взрослых детей, национальные смешанные школы, стационарные и передвижные библиотеки. В 1932 году был утвержден латинский алфавит, были установлены правила литературного языка, и с этого момента началось издание учебных пособий, учебников и книг для обучения языка. Наибольший вклад в дело изучения эвенкийского языка внесла Глафира Макарьевна Васильевич, большой друг эвенкийского народа. Она общалась с населением, она записывала сказки, предания, рассказы, свои труды и потом опубликовала их. И в ходе своих поездок, экспедиций она собрала материал для первой эвенкийской азбуки. Особая заслуга в изучении говоров якутских эвенов принадлежит Клавдии Александровне Новиковой и Любовь Давыдовне Рижис.
Они в 1933-1934 годах провели более 1,5 лет с местным населением, изучали язык и составили первый эвено-русский и русско-эвенские словари. Эти книги представляют собой одну из интереснейших страниц в развитии литературы Якутии. И мы рады представить эти уникальные экземпляры в электронной библиотеке Национальной библиотеки Республики Саха-Якутия, а также представить новую виртуальную выставку первых учебных изданий на языках коренных малочисленных народов Севера. А еще некоторые советуют смотреть на что-нибудь красивое и изящное. От чего, как говорится, глаз радуется. А следом за ним и душа. Такой вещью для разглядывания вполне может стать золотая булочка. Булочка с авокадо из чистого золота стоимостью 2,5 миллиона евро, это 213 миллионов рублей, стала настоящей сенсацией Берлинской недели искусства. Произведение искусства под названием «Кто хочет жить вечно» – это новая работа немецкого художника Тима Бенгеля. Экспонат включает в себя 27 отдельных кусочков 18-каратного золота общей стоимостью 300 тысяч евро, это почти 26 миллионов рублей. По словам Бенгеля, своей работой мастер хотел запечатлеть дух времени нашего поколения. Нет лучшего символа, чем авокадо, фрукта, который стал знаковым из-за огромной популярности в социальных сетях, добавил художник, говоря о богатой символике экспоната. Наибольшего реализма удалось добиться благодаря реальной булочке, которая послужила макетом для экспоната. Изделия отсканировали в 3D-формах, которые затем залили почти 10 килограммами жидкого золота. После окончания Берлинской недели искусства необычный экспонат можно будет увидеть и на других площадках в Майами, возможно, в Великобритании и даже России. Также художник ведет переговоры с потенциальными покупателями золотой булочки. Ну, у меня, конечно, тоже есть свой способ борьбы с осенней хандрой, о котором я говорила с самого начала. И сейчас для вас я расскажу вам рецепт ароматного, тонизирующего, полезного облепихового чая. Для этого мне понадобится немного ингредиентов, которые найдутся у любой хозяйки дома. В общем, это облепиха. Мы насыпаем облепиху во френч-пресс. Для того, чтобы это полезная ягода, в которой я скажу, что в ней витамина С больше, чем во всех цитрусовых, которые существуют у нас на земле. И сейчас ее нужно немножечко растолочь. У меня, конечно, нет толкушки, но ложкой это сделать можно, поэтому не сильно заморачивайтесь. Если у вас есть блендер, вы можете это делать с помощью блендера. В общем, небольшими манипуляциями разминаете ягоду, чтобы она дала сок. Можете оставить себе на закусочку. Нам потребуется мед, апельсин, корица и имбирь. Сейчас половинку апельсина я нарежу для того, чтобы залить туда наш будущий напиток, его сок. Вы можете это делать без соковыжималки, абсолютно спокойно, выдавив сок апельсина в наш будущий напиток. Назвать его чаем сложно, потому что чая здесь, собственно, самих листьев чая здесь нет, но так уж повелось, называется он чай. Вторую половинку апельсина мы оставим для украшения наших кружечек. Я специально выбрала такие кружки, чтобы никакая осенняя хандра нас, конечно же, уже не одолела. Кстати, считается, что впервые облепиха появилась на территории Восточной Азии и уже в древности использовалась в качестве лекарства. Например, она высоко ценилась в медицине Тибета, а мы знаем, что там-то люди знают о медицине все. Сейчас я нарезаю имбирь. Вы знаете, что имбирь – это хороший антиоксидант и выводит все шлаки и токсины из нашего организма. И, конечно же, очищение – еще один замечательный способ в борьбе с осенней хандрой. А также он повышает иммунитет и в союзе с витамином С
которого очень много в облепихе, а также в облепиха полна витаминами группы В, что очень хорошо сказывается на нашем состоянии волос, кожи, ногтей, помогает ему в этом витамин Е. Также есть витамин H, витамин ПП, ну, в общем, самый главный, конечно, в этом витамин С и витамин В. Сейчас отправляем ингредиент в наш френч-пресс. В общем, а также заливаем обычным кипятком. Конечно. Сейчас наш напиток мы завариваем. И пока он заваривается, добавим по ложечке меда в наши чашки, которые уже были заготовлены. Пока чай заваривается, украшаем наши кружки апельсином и разливаем по чашкам. Наслаждайтесь напитком и хорошего вам доброго утра!